Я думаю, все знают, как выглядит убитое сцепление. Но, думаю, этот автомобиль сможет вас удивить. Я 100% уверен, что вы такого не видели. Это вот сняли с двигателя. Двигатель заглох немножко непонятно. Ну, теперь стало понятно из-за чего. Даже этот диск лопнул. Вот что осталось внутри корзины. Блять, не корзина. Вот что осталось внутри купола коробки. Немножко поточило тут, но это ничего страшного. И немножечко тут какие-то же эти гнезда тут вились, но это все нормально.